привет, мои качки. Я сегодня буду играть в току боку. И сейчас я вам буду показывать румтур по своему дому. У нас мне треба только одну вещь забрать в почту, так что она, конечно, там есть. Просто что у меня некоторые вещи пропадают в почту. Надеюсь, она пропала. Заходим на почту. Давай сейчас вон и Но у меня очень долго, правда, заходы

Тут эм, такая, короче, вот такая штучка. Тут пушины. Блин, я зараз хочу на человеку удочего за зайти. Так вот, сюда вот. Давай, все, заходи. Все, слава богу. Ну, зашло. Ну, зараз я его буду пытаться сдать. Короче, далее сейчас тут буду пытаться. Uh -huh. Шукаем. Шукаем. Не. Все, сейчас. Да я то уверен, да, что это, конечно, тут буду. Ну, короче. Сейчас буду бы буду бы пытаться зайти. Вот. Короче, зала кофточкой, кофточкой такие били джинсы. Типа джинсы. Я его, я его тут пытаюсь задать, ну конечно он же его должно в платьях, я это знаю. Так, сейчас я буду его пытаться дойти сто лет. Шокай его. попытаемся его найти. Ну точно, да тут. Давайте тут подвинемся. Пытаемся найти их. короче, вот такая вот штучка. Штучка-дрючка. Honey, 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 Короче, не все в целом ходим в этот дом на почат я буду дуже рада когда закат сейчас я закат сделаю Вот. Короче, вот так вот он дуже гарно. Тут, короче, вот так. Тут вот такая вот типа, прихожа, а тут вот так. Да, у меня в лифте какой-то беспорядок. Ну ничего. В лифте я тоже хочу пробраться. Да у Беда пассажиры. Короче, зараз... Зараз буду, буду вам пояснять, Буду показывать. Законно, это комната моей ее старшей дочкой. Это доль... в карбани. Вы спрашиваете до всех тышка, воды в рюкзаку. Что тут телефоны, все такое. Это мама, я застряла в диване. <laughs> все, это просто хорошо. И, короче, это мама. Это я. Это я мама. И еще, короче, мой муж. Вот это вот мой муж, хай дрыхнет. Ладно, вот так вот жить. Все, ну короче. Это я, мама. Это моя младшая дочка, я еще и не придумала имя. <реш> ну да. Короче, я буду починать сериалы. Ну, я просто хотела уже почитать. Ну, я как-то хотела почитать, скажем так. Короче, тут вот такой домик для детей моих. Мне кажется, что вроде бы эстетичный такой дом. Тут типа вот так, типа вот так. Тут эстетичный ходу много одежды. Мне, мне кажется, что так нормально до одежды. Нормально вроде бы. А там я не знаю, что хай будет. А там хай будут вещи. Уже, так, типа, тут, типа, такая кухонька, картина с едой, то, что, типа, ябедисто захотелось, я, сколько раз сказал уже слово, типа, Такие, типа, светильник, <соц> ты <-то> чё, -то, типа, я постоянно говорю, тут, ä, такие, вот, светильничок в виде пиццы, Тут, коротше, у великий бардак, ну, коротше, там всякі штучки до ручки. Штучки-дрючки. Холодильнику на велику сім'ю треба багато чого. Господи. У нас знаєте, скільки буде в сім'ї? Барабанная дрова, у нас буде восьме. Ну, 4 стула ззади, 3 тут і один там. Восемь нас буде. Тут мані, мані, мані. Заходимо на третій поверх. Ну, я ще дес... Я його там де обустраювала, я з вами його хочу обустроїть. Уже 8 минут пройшло, як от... Як чудом якимось. Коротше, зараз заходимо. Так и сейчас пол сделаем горчичный. Короче, тут, зараз, типа, будет комната... Тут будет комната моих дочерей. Тут будет комната с сыном моего младшего Младшего тут будет Младшего Не старшего, у меня старшего не будет Потому что нужно еще где туалет сделать Правда я боюсь, что мы не доедем в туалет Если сильно захочем Все Зараз ну, типа обои таки для мальчика. Обои, какие мальчик торпи. Вот такие вот. Чисто девчатам все равно. На какие обои. Им можно эстетичнее. Вот такие типа. А мальчик такие не вытерпел. Что раз для девочек сделаем красивый кроват. Вау, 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 Тут будуть тіпа, такі дві подвисні кроватки. А, вну... а під ними буде комод, комусь з їхніми речами. Ну ми вже будемо потихеньку закінчувати, но ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, накій колокольчик. Ну а якщо мені хтось хоче заднадити, то картка в описі. Всім до побачення.